Строительный фен Stanley STX-H2000. Он электрический, работает от сети, провод длиною 2 метра, толстый, резиновый, достаточно надежный, имеет защиту от заломов. Сам фен очень легкий, удобный, держать в руке. Имеет 2 режима. Это отключен, первый режим, второй режим. Есть колесико для регулировки температуры от 50 градусов до максимальной 600 градусов. Удобно ставить на торец во время работы.